20 миллионов рублей принесла мне автоворонка, которая работает в варежке, и главная задача на сегодняшний день – это собрать подобную в Пабло. Ставь лайк этой сторис и поехали. Вторая задача на сегодняшний день – это все-таки забраться на чердак, заснять видео для эксперта. У Алины брат занимается стройкой, и он подскажет мне насчет утепления, как в нашей ситуации распорядиться пространством, утеплителем и учесть все особенности, чтобы у нас была хорошая теплоизоляция и ничего там не сгнило, не спрело. И третья задача, она перенесена с прошлых, это все-таки разжечь камин, посидеть, погреться, покайфовать, словить новогоднее настроение. Сначала мы взялись за решение последней задачи, пока у нас мама работает. Вышли во двор, прибрались и с Варюней начали заготавливать дрова для вечернего камина. Она мне вот активно помогает, я стараюсь в ней такие качества воспитывать. Получается, честно сказать, не очень, но я не опускаю рук. Надо, чтобы ей было интересно. Опа, еще наступай. Вторую важную задачу на сегодняшний день я тоже уже решил. Вот она, автовороночка, все тексты собраны, я передал ее Диме. И он сегодня ее смонтирует твою, и она полетит участникам. Так что будем всех двигать к принятию решения. У Варвары наблюдается прогрессирующий кризис 3 лет. 15 минут назад мы не хотели выходить из машины, потому что светящиеся ботики остались дома. А не светящиеся мы надевать не хотим. А сейчас вот уже 5-й раз мы достаем бумажку, которую дал Снеговик в садике, и изучаем, что там за задание написано. Покажу вам, что хранится в сумке у 32-летней женщины, если она немножко сорока и живет на море. Ого, складывание. Это вот сколько у Вари, и вот уже сколько у мамы. Как вам с этим? Это для творчества все, мы потом на елку повесим. Итак, друзья, меня нехорошо видно, должно быть хорошо слышно. Прямо сейчас финалим, возможно, главную задачу сегодняшнего дня, потому что кайфа она больше всего принесла, по крайней мере. Воронка в Пабло запущена, огонь развели, не залез на крышу сегодня, да и хрен с ним, завтра обязательно залезу. Доброй ночи.